В голубой пучине моря, среди таинственных глубин, проживал, не зная горя, очень милый кит один. Его звали Кашалотик, от того, что кашу ел. А поев, чесал животик и китовье песни пел. Кашей угощал он рыбок золотых из разных стран, а за это от улыбок веселился океан. Удивлялись все рыбешки потому что редко ведь, чтоб бесплатная кормежка не заманивала в сеть. В море много разных тварей, море живностью кишит, и со всеми, там играя, проживал наш кроткий кит. Осминожил со сминогом, пилил с рыбою пилой, Кошелотил понемногу и любил глубин покой. Чтоб другим не быть обузой, плавал часто он один. В прятки поиграв с медузой, он ее не находил. И с акулами на рифах часто в шахматы играл. И с русалками из мифов наблюдал девятый вал. В глубине морской пучины он себе построил дом. Там справлял он именины, пригласив друзей гуртом. Отыскав в пучинах клады, он дарил их морякам. Те ужасно были рады, но не меньше рад был сам. В бурю он следил с тревогой и дежурил строго, что вовремя пришла подмога, и никто вдруг не утоп. Кошалотик был надежный, всем матросам верный друг, а пиратов он безбожных приводил в немой испуг. И в морском своем хозяйстве он наладил так дела, что о нем в подводном царстве шла прекрасная молва. Только с крабами, с клешнями, неизвестно почему. Кошалот не стал друзьями, те не нравились ему. Как-то раз, взглянув на небо, кошалотик грустным стал. «Почему я в небе не был и по небу не летал?» Коль ныряю я свободно в глубину океанов всех, Что мешает всенародно мне нырнуть не вниз, а вверх? Воздух тоже ведь стихия, и плывут в нем облака, Чайки там парят лихие, но там не был я пока. Слово за слово решился кошалотик вверх нырнуть. В океане я нажился, мне бы в небо. Вот в чем суть. Изготовился и взвился очень мощно, прямо вверх. Но на суше очутился, возбудив у чаек смех. Вот тена лежит и сохнет, бедный, кроткий, кашалот. И, глядишь, вот-вот уж сдохнет без привычной влаги вот. Но тут крабы подоспели, навалились и гурьбой кашалотика сумели затащить в морской прибой. Были все, конечно, рады, тут и там в морской дали, что малюсенькие крабы кашалотика спасли. От добра добра не ищут, коль родился кашалот, потребляй ты кашу в пищу и чеши себе живот. В небо шлесть, не смей, бродяга, Если кротки, ляг на дно, Там, по крайней мере, влага, И достаточно темно. Не мечтай нырять ты в небо, Крабов мелких уважай, И каким ты умным не был, Никого не удержай.